Добрый вечер, мои уважаемые читатели, слушатели. Продолжаем концерт, посвященный моей памяти Людмиле. Прочту для вас свой авторский стих «Помоги». Южный город, светят фонари, свет надежды, ты еще гори. Разлучили нас, нет вины, эхо только слышится войны. Так сложилась, видимо, судьба, пришла разлучница беда. Помоги, как больно только без тебя. Ты спаси от одиночества меня на земле, где надо мне еще пожить, и разлуку надо пережить. Пусть укроют волосы меня, но твои. Успокоюсь, может, я. Одинок я, город мой еще не спит. Рядом музыка играет и летит, только слышен там морской прибой. Он весенний охлаждает зной. Я один сижу на берегу, и любовь в душе я берегу. Помоги, как больно только мне без тебя. Ты спаси от одиночества меня на земле, где надо мне еще пожить, и разлуку надо пережить. Пусть укроют волосы меня, но твои. И успокоюсь, может, я. Благодарю.